Всем привет! Я рада видеть вас на моем канале. И сегодня я вам расскажу, как сделать камин своими руками. А не только расскажу и покажу, мы будем его делать с моей подругой. Вот это моя подруга, ее зовут Лера. Всем привет! Ну что, начнем? Для видео вам понадобится небольшая кисть, чтобы прокрашивать труднодоступные места, кисть побольше для того, чтобы красить сам камин, перчатки, чтобы не запачкать руки, ножницы, клей ПВА, мы купили большую банку, но сразу вам скажу, что нам понадобился все-таки еще и клей момент. Также мы взяли краску для стен и потолков, она, что нас приятно удивило, не пахнет. Но сразу скажу момент, если вы будете крепить коробки скотчем, со скотча она скалывается. Нужно использовать малярный скотч. Потолочные плинтуса, вот этот широкий, мы используем для основания. Тонкие мы будем использовать для обрамления углов. И плинтус для верха. Тут мы его вам показали не той стороной, но вы увидите его на видео. И самое главное, из чего будет сделан камин, это коробки. Первым делом нам нужно было собрать коробки. Это мы сделали с помощью скотча, но не повторяйте нашу ошибку, используйте малярный скотч. Скрепив коробки, мы начали прикидывать форму нашего камина. А затем склеили коробки между собой клеем ПВА. Клей ПВА не очень хорошо схватывается, поэтому можете использовать что-то покрепче. Мы использовали скотч, но, как уже повторюсь, нужно использовать малярный. Одного дня нам было недостаточно, поэтому на первый день мы оставили коробки склеиваться. Коробки мы склеили в форме буквы П, а сзади прикрепили вот такой пласт из коробок. Итак, на следующий день мы занялись покраской. Всего у нас вышло 3 слоя. Итак, следующий день. На следующий день мы занялись приклеиванием плинтусов. Вот то, что у нас получилось. Если вам понравилось это видео, ставьте палец вверх, а также подписывайтесь на канал, будет очень много всего мега крутого. А также, если вы хотите видеть мою подругу чаще в моих видео, то пишите об этом в комментарии. Всем пока!